Я им сейчас такую фигню расскажу, скептики скажут, что все это вообще не работает. Но абсолютно точно, когда вы будете говорить это людям, они будут улыбаться вам в ответ, это во-первых. А во-вторых, денежная удача немножечко подрастет. Итак, когда человек чихает, Вообще! вы ему что обычно говорите? Будь здоров. А теперь говорите, будь богат. Увидите, как люди будут реагировать, это во-первых. А во-вторых, у вас, правда, через несколько дней повысится денежная удача и случатся какие-то маленькие денежные чудеса. А если вы хотите в подарок мою медитативную практику «Звуки богатства», ссылка в комментариях.